Всем футбольного настроения. Теплая солнечная погода. С вами опять стритфуд. Елисей. Наш кипа основной. Ларион. Манчестер Эмблемка. Ну и Паша. Сегодня снимаем мы повторение голов евро. На каждый удар будет по 10 попыток. Не смогли повторить. Кушаем ложечку корицы. Смогли повторить. Соточку нам наш босс. Поэтому надо стараться. Погнали. Спочатку ми дивимося гол ворота нашої збірної, збірної України. Як нам забив, на жаль, як нам забив станщину в плафешному нашому матчі. Ну непоганий, да? Mm -hmm. там mm -hmm. треба прям під попередчину mm -hmm. Праві ноги в касані. Ну для лісі то я думаю буде очі. Да? І почати попити щось.

Стань что-то там шаурмой вроде просто перевернулся. Я не знаю в своей румунии. Ну сейчас профи у мяча. Ну, Блять, покриття просто у нас неровне. Гол найсложніший, наверное, один із самих сложних два следующий будуть попроще. Прийдеться, наверное, одну ложечку спавати. Карит. Не знаю, може якийсь магнітний буріш, у нас там взагалі нічого не йде. Ну, наступне, я думаю, не забити. Следующее липадесь. Третій гол, В влеву 9 в кину башушка и просто в дальнюю 9. Я думаю, это просто. У меня левая ножка рабочая. Не знаю, что там у Елисея. Вообще после. не рабочая. Ну, там две звезды фифашки у Елисея на слабой ножке. У меня где-то 4 точно есть. Будем приступать к удару. Пиздобу. Ну, уже неплохо, мяч направляю. 4 звезды на слабой ножке, как я и вам. Сейчас не буду пиздить. еще две-три попытки, я, я повторю Ордогулер! Две попытки, ребят, говорил. Блядь, какой же я просто охуенный, я не знаю. Мурашки по коже. Я вижу, как уже Елисей вторую ложечку корицы наминает вместо каши с утра. Ну, я буду быть исправлен, потому что на травме я не смогу ничего сделать. Поэтому буду правым. Походу и правая на травме, я какие не знаю. я не знаю, вообще не идет. Проиграл я, походу. Нет слов. Просто нет. нихуя. Походу, Елисей не права на слабо. Я не знаю, ребят. Жалко, Елисея Поставьте коммент. Напишите ему коммент. Поддержку. Потому что Елисея очень расстроен. Гол Ямаля, з ворота збірної Франції. Там де ж дуже такий важкий гол. Ну, розкачав защитника і теж в 9 від штанги плюнув. Ну, Таке голове виконання, я думаю, це для мене опять буде ізі. Не знаю, як Елісій повтори. Хоча б з правої ножки. А в мене соточка вже в кармані, а в елісія вже 2 ложечки каріці ждуть. такое уже ближе похоже на волк уже я поднажался эти уходы вправо влево не знаю можно поставить мяч на точку я просто сделаю 8 движения и ударю в 9 красивый уголок без фейла не бывает. Там пашли не голы. Елисей не ищет мои голы. Еще придется съесть -то тоже две ложки кориц Я уверен, что Елисей повторит свой гол. Поэтому он скушает всю пачку, а там мне ничего не, до... не достанется меня снимаешь? Ну, я сбор в форме сборной Франции. Но я ну, должен просто забывать. ее. Ну, сейчас уже нужно управляться ситуацией, то есть, мы будем. Что там по Столько, вот столько не хватало мне. Догова. Я в магаз покупать корицу. У нас ложка есть. Да будем спачки. Мы будем переходим к поеданию вкусной корицы. Шо, а ты не будешь тоже Пропустив Пропусти в голодную Кориця. Корица. Ну це все, ребят, постанову тут на буде. самом деле чорний сахар. Ми вже все подсипали. Сейчас на лайті на наказання. Ложечки у нас немає, ми будемо ми будем пробувати з жменю. Ларик, коротше, вирішив ну, підтримати нас і буде їсти разом з нами. Давай, поставляй жменю. Перший пішов. Сюда снеси, глядь. Бля, вон Бля, во рту, бля. Бля. <клышка> <клышка> Тора пошла, и нахуй воду <клышка> Не выбивай ту, Блять, Блядь, сюда раз. Блядь. блядь. Так с водой затовай. Она вообще не живется, зуби не отлипает. Блядь. Сука, блядь. Вот такий вот челлендж. Ну мы идем убиваться. Вам желаем хорошего настроения. Пишите комменты, ставьте лайки. И ждите следующих челлендж. Поддерживайте Елисея в комментах, чтобы не ушел с канала. Потому что це реально тип. Да,